чтобы Господь, Он всегда был победителем в ваших сердцах, чтобы эта победа, эта победа воскресения, она всегда шла с вами по жизни. Хотел бы э, вначале эти прекрасные слова. Христос воскрес! Мы поистине провозглашаем полную, бесповоротную победу, которая осуществлена там, на Голгофском кресте. Иисус Христос, Он пришел в этот мир, чтобы подарить нам спасение. Иисус Христос, Он прошел этот весь путь, который э, Ему приготовлен был отцом. Он пришел, чтобы подарить человечеству новую жизнь, заключить Новый Завет с человечеством, чтобы написано э, благодатью вы спасены. Подарить благодать Божию каждому из нас. Иисус Христос, Он э, своим приходом явил нам... Святой образ чистой жизни, пример чистой жизни, на который мы можем равняться, на который мы можем смотреть, на мы можем, с которого мы можем брать пример. Пример любви, пример совершенной любви. Пример Господа нашего, Его любви к человечеству, Он многое-многое показывает и многое открывает нам. Будучи здесь, на земле Иисус Христос, Он научал народ многим истинам истина, э, как вести э, чистую и порочную жизнь. Многие истины мы можем почерпать из слова Его, то, что Он открывал нам. Он открыл нам путь познания Бога. Слава Ему за это. Там, на Голковском Христе, сегодня мы празднуем воскресенье Христова, но там, на Голковском Христе, была одержана победа. Была одержана победа над всякими темными силами была одержана победа и была одержано спасение. Спасение наше. То спасение, которое даровано нам. Возьми, пользуйся. Прими это. Наполняй свою жизнь Божьим Словом. Иди за Ним. Господь Иисус сделал все для нас. Он э, этот план спасения приготовил. Иисус прошел э, через этот путь. Он учил себя в руки Божьи и сказал, пусть будет воля Твоя. Он покорился Господу и прошел. Там, на Белковском кресте, была проявлена истинно великая любовь к народу Божьему. Я хотел бы в начале своего короткого слова прочитать книгу Иеремия, 31 главу, 3 стих. Великое обетование Божие, любовью вечную. «Я возлюбил тебя, и потому растет к тебе благоволение». Эти слова, они относятся к каждому из нас. Господь Иисус Христос, Он в великой любовью возлюбил каждого из нас. Когда мы еще не знали Его, Он уже тогда видел каждого из нас. Он уже тогда знал каждого из нас. Он видел наши пути. Любовь Его э, пришла с небес, и это инициатива Бога, то, что Иисус пришел к нам. Иисус, Он возлюбил нас, прежде нежели мы познали Его. Также не мы возлюбили Бога, но Он возлюбил нас. И это очень важно понимать, то, что Иисус, Он самым первым обратился, обратился к нам. Еще золотой стих Библии, тот, который знает все, он гласит, что так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий, верующий в Него, не погиб, но имел жизнь вечную. Думайтесь, всякий, верующий в Него. С воскресением Иисуса Христа каждый, каждый, не только народ Божий, но и язычники, люди, которые, которые не так э, близко были с Богом, они могут через воскресение Христа иметь спасение. Мы, мы получили радость, мы получили надежду на то, что мы спасены. Истина, цена уже заплачена за наше спасение. Мы можем взять и просто прославлять Бога. Всякий верующий в Него не погиб. Господь не хочет, чтобы кто-то погиб. Иисус хочет, чтобы все люди были спасены. План Божий на каждого из нас, на человечество, чтобы больше и больше людей, они обрели спасение, они обрели мир Бога. И этот мир, это спасение даровано нам через любовь. Прекрасные слова написаны здесь. Бог есть любовь. Оно так и есть. Бог есть любовь. Через любовь Господь даровал нам спасение. Любовь – это та жертва Иисуса Христа. Он отдал свою жизнь, чтобы сделать наши жизни счастливыми, чтобы подарить нам счастье в жизни. Мы можем восхищаться совершенной любовью Господа. Апостол Павел в Колоссянах 3 главе 14 стихе пишет, что любовь – это совокупность совершенства. Порой своим человеческим умом не всегда поймешь Бог Божий, насколько она открыта, насколько она всеобъемлющая, насколько она наполняет нашу, наши жизни. Еще хотел бы прочитать 1 Иоанна, 4 главу, с 8 стиха. Кто не любит, тот не познал Бога, потому что Бог есть любовь. Любовь Божия к нам открылась в том, что Бог послал в мир единородного Сына Своего, чтобы мы получили жизнь через Него. В том любовь, что не мы возлюбили Бога, но Он возлюбил нас и послал Сына Своего в умилостепление за грехи наши. Возлюбленные, если так возлюбил Бог нас, то и мы должны любить друг друга. Бога никто никогда не видел. Если мы любим друг друга, то Бог пребывает в нас. И любовь Его совершенно в нас. Когда мы наполнены любовью, наполнены благодарностью, наши сердца, они наполнены восхвалением, это поистине большое чудо, это поистине большое переживание того, что Бог подарил нам спасение. Но как хорошо становится больше и больше похожим на Иисуса Христа, больше и больше достигать того совершенства. Того уровня, который Иисус, того примера, который оставил нам. Это очень прекрасно, когда каждый человек, каждый, каждый христианин, он, он стремится, чтобы его сердце горело, чтобы каждый христианин смотрел на Господа и больше и больше участь от Него, больше и больше хотел делать добрых дел. Написано в первой тематике, 1 Тимофея 4, стихе, 4 главе 16 стихе прекрасные слова. «Вникай в себя и в учение, занимайся этим постоянно, и делая, и поступая так, и себя спасешь, и слушающих тебя». Это прекрасные слова. Это то, что Бог через апостола Павла учит нас. То, что когда мы, мы будем рассуждать, когда мы будем наполняться словом Божьим, тогда мы будем совершенствоваться, тогда Евангелие будет живо в наших сердцах, и это очень прекрасно, когда Господь наполняет наши сердца э, своей любовью, и мы его на то, чтобы делать больше и больше добрых дел во славу Имени Господа, чтобы гореть, чтобы приближаться к Нему. Но, к сожалению, есть э, такое понятие, как охладела любовь. Э, перечитывая еще еще раз Писание в Матфея 24 главе, вот в 12 стихе написано, по причине умножения беззакония во многих охладеет любовь. Это говорится о последнем времени. Э, Охладели любовь. Читая эти строки этот это, это стих, я думал, Боже, помоги, чтобы моя любовь к Тебе, моя любовь к народу Божьему, она всегда горела, чтобы эта любовь, она, она была всегда на, на высоком уровне. Помоги поддерживать этот огонь любви. Думаю, «А как же так? Охладел любовь, охладел любовь к народу. Почему? Рассуждая над этим, я вспоминаю бывает, общаешься с некоторыми братьями и сестрами, и они говорят, что-то так, церковь не сильно получается идти. Ну, находят отговорки, говорят, там, работа, еще что-то. Или говорят, о, а раньше, раньше было так. И раньше вот первая любовь у меня горела, я так хотел, я стремился приходить на собрание, и я, я, бежал на хор, я хотел больше больше делать э, для Бога. А сейчас Сейчас не знаю, может, может возраст, может еще что-то. И много, много слышишь. Иногда говорят ну, некоторые люди, мне кажется, у нас нет любви. Вот в нашем кружке это нет любви. Я думаю, ну как это нет любви? И потом приходит на память этот стих. Охладеет любовь. Я думаю, ну почему охладеет любовь? Почему? По какой причине? Какое, чего это следствие? А тут же пишется первая часть стиха. По причине умножения беззакония. Я так рассуждал себе, а что же такое беззаконие? Беззаконие, как я понимаю, это когда люди не строго смотрят на закон, то, что, то, что написано в Библии, а может делать какие-то отклонения. Скажем так, мы живем по принципу, что мы должны подстраиваться под Библию. Они а немножко меняют слова местами и подстраивают Библию под себя. То, что написано в законе Божьем, под себя, как себе удобно. И из-за этого получается отклонение. Где-то что-то упустил, где-то что-то ну, так будет. И получается, что уходит чуть-чуть в сторону человека, и получается беззаконие, и начинаются проблемы. человек думает, почему так? Беззаконие — это, я так думал, это то, что идет в разрез с законом Божьим. То, что не точно отображает закон. Если взять чуть-чуть раньше, Господь, э, когда сотворил мир, Он установил закон. Законы природы, законы в обществе, законы в любой сфере э, того, где мы находимся, читая Слово Божие, вникая в него, мы можем находить для себя то, как мы можем правильно поступать. И мы можем в любой сфере нашей жизни, обращаясь к Библии, э, найти то, что Бог говорит, как мне поступать. Но э, чтобы э, Бог э, установил эти законы, для чего? для того, чтобы общество жило счастливо. Если бы все поступали по тем законам, которые установлены Богом, то наше общество сейчас бы просто росло, процветало, радовалось и было бы еще больше и больше спасенных. Но когда люди немного искажают, немного хотят переделать по-своему, получается то, что идет в разрез, то, что идет не точно. А при, при отсутствии исполнения закона, мы э, получаем то, что на первый взгляд э, не, вроде бы все правильно, по форме, по виду вроде бы все правильно, но оно идет в разрез с Евангелием, когда мы упускаем какие-то точности. Возьмем пример, э, когда Иисус исцелял людей, когда Иисус даровал спасение людям, бывшим тут на земле, фарисеи постоянно его докоряли. О, он сделал эту субботу. И, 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 обращались, и обращались больше, к тому, они поставили субботу выше, чем душа человеческая. И э, они спотыкались за это. То есть написано, э, написано суббота для человека, а не человек для субботы. Те, которые не исполняют истину Божию, те... Становится автоматически беззаконниками. Также можем обратиться к тому, к тому примеру, который мы читаем в первый лица, когда э, за не менее времени не буду зачитывать, когда э, Саул шел на войну с, с малинкианами, и э, когда было тяжело, и народ прочитал, э, они ждали Самуила, чтобы принести жертву Богу. Но э, Народ начинал разбегаться, и СОУ не послушал этого, он просто принес раньше жертву. Самую говорит, это непокорность. А потом позже, через главу, мы читаем опять непокорность. То, что когда они победили, э -э, взяли к и и э -э, выбрали из заглядного, из того, что они победили, выбрали себе самое, самое тучное, самое лучшее и принесли жертву. Самому приходит и говорит, что, э, говорит словами Божьими, послушание лучше жертвы. Зачем ты сделал непокорность? Вроде бы все так, с виду правильно, на жертву, все, но какая-то маленькая неточность, и получается, что получается. Я хотел сказать еще то, что можно сказать, что вследствие того, что э, отторжение установления Божии это охладело любовь. Можно также еще прочитать римлянам, 12 главу, 10 стих. Любовь не делает лишнего зла. Итак, любовь есть исполнение закона. Мы говорили с вами о, о, о том, что не точности. Наша любовь, она есть исполнения закона. Любовь э, будет, будет у нас больше и больше дарить, Мы будем больше воодушевляться, наша любовь никогда не будет остывать, когда мы будем больше и больше обращаться к Святому Писанию, когда мы больше будем учиться от Господа. И, и тогда в нашей жизни никогда не будет полувер, полуправды, чего-то половинчатого. Когда Господь будет еще больше и больше изливать свои благословения на нас, когда мы воплощаем нашу жизнь Божьей истиной, когда мы учимся, когда мы э, больше и больше стараемся понять, и применить в свою жизнь то, что Господь то, что нам советует, когда мы стараемся наши духовные души сделать очень э, такими податливыми больше и больше слова, больше. Когда мы приходим на, на служение с молитвой и прошением, что Господи, открой мне то, что ты хочешь сказать, и приходим с таким, знаете, уже настроением того, что мы хотим получить от Бога, то тогда мы будем больше и больше получать благословение Божие в нашу жизнь. Тогда наши сердца, они больше будут гореть для Бога. Очень важно, чтобы окружающие тоже видели, э, чувствовали то, что Господь, Господь рядом, что, что мы всегда смотрим на Него. Бог дает нам силы стремиться к Нему. И э, Господь дает силы противостоять э, греху. Если у нас что-то не получается, мы всегда обращаемся к Господу, и Господь помогает нам. и его поступки. А как мы можем сделать? Когда мы следуем примеру, да, я верю, что каждый из нас, он, он, он смотрит на Бога, и каждый из нас, он, он больше и больше наполняется, и больше смотрит, и больше учится, и берет примеры из жизни Иисуса Христа. Ну, размышляя над этой темой, я думаю, слава Господу! что он помогает нам. Даже когда, мы когда-то охладеваем, остываем или еще что-то, Господь всегда ждет. Господь всегда поправляет наш светильник, чтобы он постоянно горел. Господь говорит нашим сердцам. Я очень благодарен Богу, что он говорит по моему сердцу. И за все его милости я очень благодарен Богу. И в конце хотел бы еще также прочитать первое Петра, Благословен Бог и Отец Господа нашего Иисуса Христа, по великой своей милости, возвративший нас воскресением Иисуса из мертвых к упованию живому. Слава Богу! Бог подарил нам уже упование живое, он возродил нас. Это уже совершено. Нам надо только молиться, обращаться к Нему, и чтобы наши сердца всегда горели. Давайте вместе встанем на ноги и прославим нашего Господа. И попросим Его, чтобы любовь, любовь, она всегда горела в наших сердцах. Чтобы Его закон он всегда был на первом месте в нашей жизни. Давайте прославим Его.